Продолжаем свой ремонт. Полы у нас заливные высохли уже в эти выходные. Сегодня четверг, можно будет ложить ламинат. То есть они стали такие светло-светло-серые, ровные стали, и теперь можно будет положить ламинат. Стены теперь я грунтую. Грунтовка у меня для наружных и внутренних работ. Кстати, эта грунтовка подходила нам для пола, чтобы сделать заливной пол. Она идет универсальная. Вот, и, значит, теперь я загрунтовала стену. Вот эта вот стена уже, в принципе, подсохла немножко. И можно будет потом на нее клеить обои. Я сначала думала оставить так, потом обои ближе к осени подклеить. Но что-то мне совсем не хочется в таком виде оставлять все это дело. Поэтому я думаю, наверное, обои мы поклеим, наверное, через недельку, когда все подсохнет. Алеша уже положил плитку. Плитку положил в коридоре и теперь делает вон затирку. Вот. В ванне у нас бардак, у нас в ванне все наставлено, и нам нужен плиточник. Елочка зато родила. Елочка. Вот. И надо будет нам здесь выкладывать плитку. Начали укладывать ламинат. Мы делаем маленькую комнату, это будет милина. Сейчас вот Леша подложку раскладывает. Я вам хочу показать ламинат, который мы взяли. Ой, тут темно, сейчас в другой комнате покажу. Ну вот, нашла. Ламинат у нас пока в ванне стоит. Тут у нас такой завал всех строительных материалов. И плитка, и ламинат, и ванна, все, и плинтуса стоят. Мы, значит, взяли ламинат вот Форест. Он, кстати, был совсем недорогой. 309 рублей за квадратный метр. Это... Какой же класс это? Сейчас покажу вам. 32-й, что ли. Цвет вот у него Ду Павиньон. Да, 32-й класс. Вот. АС4. Ой, не фокусирует у меня. О, 32-й класс. Свеженький. Изготовлен был 24 апреля. Вот. Цвет у него такой, знаете, очень приятный. Он серовато-бежевый, что ли. Ну вот сейчас я вам покажу. У нас есть открытый уже ламинат. Он лежит вот в нашей спальне. Мы решили сделать 2 маленькие комнаты спальни. Вот такой вот светлый цвет у него. Он довольно-таки толстый. Вот у него, значит, ширина 8 миллиметров. Мы когда подбирали плитку и ламинат, мы брали одинакового размера. Вот Леша уже положил плитку и швы затер, сам сделал. И высота получилась. И мы полы залили, и плюс клей под плитку. И сейчас мы будем ложить ламинат. И по идее у нас вот это вот перепада не должно быть. То есть надо это тоже рассчитывать, вот эту высоту. Если вы полы выравниваете или не выравниваете, то есть у вас плитка и ламинат должны быть одной высоты. Ну, в принципе, если вы взяли меньше, вот у нас в ванне будет 7 миллиметров плитка, то там можно, наверное, как-то клеем выровнять. Я не строитель, я не знаю, правильно я говорю или нет, но мы вот делали так. И двери хотела вам показать. Вот дверь у нас будет тоже, она немножко гармонирует с ламинатом. У нее такие небольшие матовые стеклянные вставки. Мы взяли пока 3 двери, то есть у нас будет 2 двери в спальне. Нет, мы взяли 2 двери, потому что в Леруа не было 80-ки. Мы последние 2 взяли. Это мы были в Адыгее. Надо будет, наверное, ехать на гидрострой смотреть. А может, привезли в Адыгее. Нам еще одну дверь покупать. Это фирма «Принцип». Матовое, начала говорить, что это матовое стекло. Ну, в туалете, я думаю, оно не будет просвечивать. Если даже будет что-то видно, мы купим, знаете, есть такая специально тонирующая пленка липкая. Она, значит, будет убирать всю матовость. Ой, не матовость, прозрачность. Но она не то, что прозрачная, она наполовину, скажем так. Так что вот, сейчас у нас как раз начинаются такие работы, самые интересные. Потом мы Миле поклеим пленку. Что я говорю, положим ламинаты и будем, наверное, обои клеить. И у нас потолок сейчас зашит гипсокартоном, это вообще во всех комнатах. И мы будем делать натяжные потолки. Дверь еще поставим. Так что у нас потихонечку ремонт движется с места. У нас еще целых 4 комнаты ремонтировать.
Ой, я как подумаю, насколько это может затянуться. У нас, считайте, вот такая большая гостиная кухня. Сейчас у нас вода, видите, шланг Леша прикрутил и выходит он во двор. Поливаем водичку. Кстати, мы, смотрите, сделали что во дворе. Леша повесил гамак и вот такую палатку поставили. И там надули матрас и типа столика сделали, можно отдыхать. Вот такой у нас бардак. Мы каждый день сюда ездим, чтобы делать ремонт. Так что вот. Вот наконец-то Леша доложил всю комнату. Смотрите, красота какая получилась. Это моя. Да, это Милина комната, надо осталось... Обойки поклеим. Но потолки пока не будем натягивать. Когда сделаем все вместе, тогда сразу вызовем, но на потолки натянут. Пол протерли, перегородили, чтобы никто не ходил. Первая комната почти готова. У нас тут рядом с домом растет тутовник. И она сказала... Леша называет ее тютина. Вот такие ягодки, они, кстати... Тютина. Да, тютина. Они, кстати, такие сладкие, водянисто-сладенькие. И такого добра здесь очень много. Да. Да, мы сейчас пошли гулять. Да, и у нас по дороге тут сейчас будет расти вишня. Ой, вот она, смотрите, настолько спелая, что рукой докасаешься, и она... Ага, и она падает. Тут нет проезжей части, пыли нету, поэтому она чистенькая. На полу, смотрите, сколько ее уже тут нападало. Знаешь что, мам? Единственное, от нее очень сильно красятся руки. Вообще все. Да, у Милы он уже несколько дней пальцы не могут отмыться, потому что она как свинюшка кушала, да, и вся запачкалась. Она очень с таким красящим сильным пигментом.